Всем владельцам Прадо, у кого есть такая проблема, не знаю, слышно будет или нет, при включении с D на R или наоборот, происходит стук. Надеюсь, было слышно. Приобретена оригинальная цепь, комплект сальников. Это комплект сальников на раздатку. Также сальник коробки, лобовой и двигателя. Вот такие номера. Цепь оригинальная. Снимем. Дальше будет покажем. Будет видно, покажем. Пробег 192 тысячи, но не факт, возможно, скрученный. Цепь оригинал. Фирмы Морсе. Так, сейчас резкость поменяю. Фирма Морсе, вот видно. Вот такой вот порт номер. Хотел уточнить, правда, 4-литровый. Вот отсюда прям слышно, что есть разница в карданах. Так, наверное, будет. Еще можно? Вот. Вот так выглядит растянутая цепь. Вал немножко, конечно, ходит, но все равно есть провисание. Сейчас снимем, видео запишем, сравним с новой цепью. Новая цепь. Где она, название? Морсе. Оригинал. Так, выставляем. Сверху новая цепь. Цепь-то новая, ее нахуй снимал. Морсе. Вот так вот она выглядит. И вот настолько она растянутая. Также видно, как она внутри сходится. Все здесь заподлицо. Вот так вот она растянута. Вот так стоит новая цепь. Видно, что прям попадает под каждый зуб, под каждое звено. Там, где старая цепь установлена, можно посмотреть на видео, что он там прямо вот здесь уже начинает зазор появляться между зубом шестерни и самой цепочкой. Все, сейчас соберем и запишем видео, как она себя ведет. Для комплекта сразу заказал комплект сальников для раздатки. Полный набор. Вот номер. Также сальник коробки. Получается лобовой.
и коренной двигателя. Раз уж делать, то делать надо все сразу, чтобы потом не лезть сюда. Вот еще новые два сальника. Меняется сальник здесь на крышке. На этой крышке сальник меняется. Новое кольцо уже установлено. И здесь сальник поменяем. Он не течет, но все равно уже раз залезли, тогда менять. Ну а что, блядь? Сказать, что ли, правильно? Хотелось бы отметить, цепь поменял. Работа раздатки реально поменялась. Первое было, что замечено, это вибрация самого вот этого рычага практически ушла на нет. Машина едет совсем по-другому. Но, так скажем, стук немного остался. У меня есть стук в заднем кардане, шлицевая часть. Надо будет его устранять. Но в основном вот эти вот стуки с DNR, реверс, они как бы поменялись. Не знаю, будет слышно или нет. Попробуем. Как-то вот так. Сейчас еще поезжу. Ну, цепь реально поменяла уровень вождения. Раздатка стала мягче. Едет машина прекрасно. Нет никаких посторонних звуков, жужжаний и так далее. Так что всем, кому было интересно посмотреть, к чему это приведет, вы теперь в курсе. Всем спасибо.